Холодные и суровые волны Норвежского моря лениво облизывали темные, покрытые вековым мхом прибрежные скалы, когда Йоахим отчалил от деревянного пирса на своем небольшом ярко-желтом каяке. Утро выдалось на редкость тихим и безветренным для этих северных широт. Привычные городские шумы Хаммерфеста быстро оставались позади, растворяясь в утренней тишине, а впереди, перед путешественником, простиралась бескрайняя зеркальная гладь залива, подернутая легкой, едва заметной дымкой тумана. Вода в этот ранний час была настолько чистой, прозрачной и неподвижной, что сквозь ее зеленоватую толщу можно было в мельчайших деталях разглядеть неспешное шевеление длинных морских водорослей, прячущихся среди камней, и всю скрытую от глаз обывателей жизнь каменистого мелководья. Йоахим уверенно и размеренно погружал весло в прохладную воду, наслаждаясь звенящим уединением и вдыхая полной грудью соленый морской воздух. Однако вскоре привычный, медитативный ритм его утренней прогулки нарушило странное, необъяснимое предчувствие, заставившее его насторожиться. Оглянувшись через плечо, он с удивлением заметил прямо под водой крупный, обтекаемый белый силуэт, который плавно и неотступно следовал за его одинокой лодкой, повторяя каждое движение весла. Это была взрослая белуха, грациозный и величественный полярный дельфин, чья идеальная белоснежная кожа ярким контрастным пятном выделялась на фоне глубоких темно-зеленых океанских глубин. Удивительное животное явно не испытывало ни малейшего страха перед человеком или его странным плавательным средством. Напротив, оно проявляло самый живой, искренний и неподдельный интерес. Кит шел практически вплотную к борту каяка, словно расчетливо подыскивая наиболее подходящий и удобный момент для самого близкого знакомства. Большой белый кит аккуратно приблизился к пластиковому борту лодки и слегка, едва ощутимо потерся о него своим массивным боком, заставив Йоахима буквально затаить дыхание от смеси восторга и легкого испуга. В следующий миг белуха грациозно высунула из воды свою округлую мягкую голову, демонстрируя невероятное дружелюбие, которое редко встретишь у диких обитателей океана. На ее морде, благодаря специфическому строению челюсти, казалось, застыла добродушная, приветливая и понимающая улыбка, а умные, глубокие темные глаза внимательно и осознанно изучали сидящего в каяке человека. Мужчина, не веря своему внезапному счастью и боясь спугнуть этот волшебный момент, замер на месте. Затем он медленно, без резких движений, протянул руку вперед и слегка коснулся гладкой прохладной кожи удивительного существа. Белуха послушно замерла под его пальцами, позволяя себя ласково погладить, и издала тихий, едва уловимый свистящий звук, будто тихо приветствуя своего нового сухопутного знакомого и одобряя этот жест доверия. Это невероятное и трогательное зрелище быстро привлекло внимание немногочисленных людей, оказавшихся в этот час на берегу. Случайные прохожие завороженно останавливались на старом пирсе с искренним восхищением и легкой завистью, наблюдая со стороны за уникальным, редким моментом абсолютного единения человека и дикой природы северных морей. Желая во что бы то ни стало запечатлеть это удивительное чудо природы и впоследствии показать его друзьям под совершенно другим, более захватывающим углом, Йоахим аккуратно взял свою компактную экшн-камеру. Он надежно закрепил ее в руке и осторожно опустил устройство прямо под воду, стремясь снять на видео, как огромный белый кит величественно плавает прямо под днищем его узкого каяка. Морская вода в этот день служила идеальным, кристально чистым стеклом, и на записываемых кадрах белуха выглядела невероятно фотогенично и мощно. Она медленно и плавно кружила в глубине, с каждым новым кругом приближаясь все ближе и ближе к загадочному мерцающему объективу, который так настойчиво направлял на нее человек.
Но у любопытного, сообразительного и крайне игривого морского обитателя, как выяснилось, были свои собственные, совершенно неожиданные планы на эту блестящую техническую новинку. Заинтересовавшись необычным отражающим свет предметом в руках мужчины, Белуха внезапно подплыла вплотную к самой поверхности и аккуратно, но при этом максимально уверенно перехватила камеру своими крепкими зубами. Прежде чем ошеломленный Йоахим успел сообразить, что вообще происходит, и крепче сжать пальцы, цифровое устройство с легким всплеском выскользнуло из его рук. Камера, продолжая непрерывно записывать все происходящее вокруг, начала медленно и безвозвратно погружаться на самое дно песчаного залива, усыпая кадр мириадами мелких, сверкающих пузырьков воздуха. На мгновение Йоахиму показалось, что уникальные, ценнейшие кадры и дорогая техника потеряны навсегда. Безвозвратно опустившись в темную бездну среди острых ракушек, камней и морских ежей, откуда достать ее без специального водолазного снаряжения, было попросту невозможно. Однако то, что произошло в следующую минуту, повергло бы в шок любого скептика и казалось чем-то из разряда фантастики. Невероятно умное, высокоразвитое животное вовсе не собиралось умышленно портить вещь или лишать человека его имущества. Белуха мгновенно сориентировалась в пространстве, внимательно проследила взглядом за траекторией падения гаджета и стремительно ушла на глубину вслед за ним. Включенная камера зафиксировала этот потрясающий момент изнутри. Огромный белый силуэт на скорости пикирует к самому дну залива, аккуратно, стараясь не повредить корпус, подбирает аппарат зубами и, развернувшись, начинает свой обратный путь наверх, к солнечному свету и испуганному человеку. Прошло всего несколько секунд, которые показались Йоахиму вечностью, и белоснежная белуха снова показалась на поверхности воды прямо у левого бортика каяка. Она бережно, как самую хрупкую драгоценность, держала камеру в зубах и плавно протянула ее Йоахиму, буквально вложив утерянный и уже мысленно оплаканный гаджет прямо ему в открытые ладони. Ошеломленный счастливый парень поспешил покрепче забрать технику, безгранично вслух благодаря своего неожиданного спасителя, и снова ласково, с огромной теплотой поглаживая кита по его гладкой лобной доле. После совершения этого благородного поступка умный кит явно не спешил уплывать обратно в открытое море. Он замер у самой поверхности лодки, забавно и широко открывая свою пасть, демонстрируя человеку ряды своих ровных мелких зубов. Его поведение в этот момент было настолько красноречивым, понятным и выразительным, что Йоахим без всяких слов сразу все понял. Его новый морской друг спас и вернул камеру вовсе не из чистого альтруизма, а посчитал, что заслужил честный, щедрый и самый вкусный гонорар за свои старания. Белуха буквально всем своим видом требовала от человека законную, честно заработанную награду в виде свежей, сочной рыбы, к которой она, по всей видимости, привыкла в общении с людьми. «У меня нет с собой абсолютно никакой рыбы, прости меня, пожалуйста». С доброй улыбкой и искренним, неподдельным сожалением в голосе развел руками Йоахим, наглядно показывая животному свои пустые, открытые ладони. «Клянусь тебе, мой дорогой друг, если бы я только знал, что встречу тебя здесь сегодня, я бы обязательно взял с собой целое ведро самой лучшей рыбы. Мне действительно очень, очень жаль, что я оказался так неподготовлен к нашей встрече». Кит, обладая поразительным интеллектом, казалось, улавливал каждую интонацию и смену настроения в человеческом голосе. Услышав эти искренние извинения и увидев пустые руки, он издал забавный, слегка разочарованный и свистящий звук, после чего еще несколько раз смешно открыл и закрыл пасть, словно беззвучно и беззлобно ворча на невнимательного, забывчивого каякера, оставившего спасителя без законного обеда. Еще немного покрасовавшись перед объективом камеры, словно позируя на прощание, и сделав один изящный плавный круг вокруг лодки, белоснежный полярный исполин
величественно ушел в глубокие воды залива. Он оставил Йоахима в полнейшем одиночестве посреди утихшего Норвежского моря, наедине с его мыслями и потрясающим, уникальным видеоматериалом, который теперь всю жизнь будет хранить живую память об этом невероятном утреннем чуде.